Ну, чубуку, во-первых, это снежный баран, да? Это, значит, эндемик Якутии. Значит, у нас, ну, по оценкам ученых, численность ареала вообще снежного барана довольно неплохой. Значит, ну, это обуславливается тем, что сами места обитания снежного барана находятся в горах, в труднодоступных местах, и поэтому пресс на них, в общем-то, не такой, как, например, на других копытных, как на лося или на косулю. Да? Как эндемик, он представляет интерес как трофейный вид. Значит, ну, в трофеи, это, значит, трофей снежного барана, это в основном рога, конечно. Встречаются очень уникальные, красивые экземпляры. Значит, ну, есть данные, что метр 18, метр 20. Ну, я, правда, таких не видел, но у нас попадались. Значит, ну и я сам измерял несколько трофеев, которые были больше метра. Ну, метр 7, метр 11. Это уникальные, очень хорошие трофеи. И, в общем, они ценятся среди охотников-трофейщиков. Не только в России, но и, значит, международный, среди международных охотников. Существует определенная установленная методика измерения рогов. Значит, рога, вообще все рога, например, толсторогов, они измеряются по одному принципу. Это измеряется длина, значит, левого правого рога отдельно. Затем измеряется основание рога. Ага. Затем, значит, длину рога делят на 4. И, значит, вот проводят и снимают вот эти 4 промера. Основание рога, 1/4 часть и так далее. Вот по этим, по расстоянию, которое получается при делении всей длины рога. Измеряется охват рога и длина рога. А раньше были, значит, измерения между отростками обоих рогов, но, в общем-то, сейчас именно вот эти параметры только идут. Не вес, именно не расстояние между кончиками рогов, а именно длина рога и основание рога и каждая 4-я часть рога. Значит, нельзя сравнивать, например, параметры архара или муфлона, или, значит, ну, вот Марко Поло, или, значит, там других подвидов, да, баранов. Есть определенная градация. Значит, архар, он измеряется и оценивается среди архаров. Снежный баран, например, якутской популяции, он имеет свои параметры. Значит, ну, есть определенная градация, значит, которая имеет или оценивается на бронзовую медаль, на серебряную медаль, там, значит, от таких-то размеров до таких-то размеров это бронзовая, выше это серебряная и, значит, еще выше это золотая медаль. Так как охотугодия республики у нас распределены на общедоступные и закрепленные территории, значит, ну, если это общедоступная охотугодие, то, соответственно, получив разрешение, лицензию в управлении охоты Министерства охраны природы, можно проводить охоту на общедоступных охотугодиях. На закрепленных это уже разрешение охотник должен получить у владельца этих территорий. Значит, ну, сроки, я уже говорил, они устанавливаются параметрами охоты. Это с 1 августа по 30 ноября. Во время проведения этой охоты человек именно испытывает и себя, и потом, значит, вот задача такая найти, значит, хороший трофей, подобраться к нему и сделать удачный выстрел. Ну, поэтому сама по себе охота такая на это, ну, чисто мужская. Вообще горная охота это занятие такое довольно тяжелое, требует физической подготовки, ну и, соответственно, какого-то опыта.
также хорошей практики по стрельбе. Ну, что нужно для охоты на снежного барана, да, например? Это прежде всего хорошая физическая подготовка, экипировка. Значит, ну, хорошее нарезное оружие. Ага. Ну, и навыки стрельбы именно в горной местности, потому что они отличаются. Стрельба в горной местности, она отличается от стрельбы, например, в лесу или значит, там, в открытых местах. Потому что это бывает стрельба или сверху вниз, или наоборот снизу вверх. Но там определенные навыки нужны. Если человек хорошо знает повадки животного, то, значит, соответственно, он знает, где хорошая кормовая база, и где постоянно, в это время года, где они постоянно стоят. Это, в общем-то, высокогорье при снежном баране, поэтому вначале ведется поиск, именно по местам, по возможным местам концентрации, там, значит, летняя, зимняя стации кормовой базы. Это альпийские луга высокогорья, северные склоны, где обильная растительность альпийских лугов вот, является лакомым этим самым. Ну и это солонцы. Значит, способ охоты это в основном с краном. Если, допустим, вначале охотники, используя оптические приборы, бинокль, там, труба, находят зверя и используя, значит, местность и с крадом подходят на расстояние выстрела и производят выстрел. Охота также на местах, по местам переходов. Ну, это обычно в горной части есть тропы, набитые веками эти тропы, и по ним передвигается, ну, делают местные переходы, например. Ну, такой способ, в общем-то, он так, это надо сидеть, ждать там, с моря погоды, придет он, не придет, придет ли трофейный баран, придет ли эта самочка с ягненком или что-нибудь. Но мы в основном используем активный способ передвижения, наблюдения, ну и, изучив местность, уже примерно знаешь, где они могут пастись. Утром, днем, вечером, потому что у барана, ну, как и у любого животного, последовательность, например, он утром рано, значит, еще затемно начинает кормиться, потом через определенное время, значит, он ложится, отдыхает. Это в основном дневные места. И, ну, например, снежный баран, это самцы, они выбирают, значит, наиболее выдающуюся точку, ну, высокую часть горного хребта, чтобы было наблюдение во все стороны. И группа, если это один, то, конечно, к нему проще подобраться. Если это группа, то они ведут наблюдение по всем сторонам, и очень сложно бывает подойти к ним. Ну, и используя ветер, там, значит, ну, какие-то там складки местности по ручью, подняться, в общем-то. Ну, поэтому я говорю, для этого требуется хорошая физическая подготовка, значит, ну, потому что все на себе тащишь. И в том числе потом при удачной охоте надо будет выносить мясо, трофей подготовить. Ну, нужен опыт, и это, в общем-то, сноровка, опыт и физическая подготовка. Ну и немалую часть, значит, от этого занимает именно экипировка, потому что там определенная обувь нужна, хорошие, значит, оптические приборы, там хороший бинокль, труба, ну и, конечно, хорошее ружье. Снежный баран это стадное животное, но встречаются и одиночные особи, значит, это бывают одинокие старые самцы, в общем-то. И также есть случаи, когда молоденький самец, в общем-то, начинает искать приключения, он отделяется от стада
самочек с ягнятами, ну уже подросший, там 2-3 годовалый. И вот он начинает в одиночку ходить, бродить, и потом набредает на какое-нибудь стадо самцов и к ним присоединяется. Ну, в основном это, конечно, встречаются группы по 3, 4, 5, ну бывает больше. В моей практике мы наблюдали, значит, группу больше 20 снежных баранов, именно самцов. Ага. Ну, они образуют стаи, и потом в период гона, это обычно в ноябре, в декабре гон происходит, то тогда, значит, уже смешанные стаи. Это самцы с самочками, значит, отдельная группа ягнят. Ну и также, например, среди самочек существуют тоже определенные группировки, например, молоденькие самочки, там, ну, как правило, там несколько ягнят. И обычно на солонцах в летний период, в летний осенний период встречаются группы именно, ну, ясельные группы, мы их так называем, это молодые, это ягнята, значит, только вот, например, родившиеся в этом году, прошлогодние и там 2-3 годовалые. Ага, они собираются в одни группы, там и вот обычно они стоят в летний осенний период, стоят на солонцах или ближайших вот лугах и кормятся там. Потом спускаются на водопой, в общем-то, ну, самочки и ягнята это такой, конечно, ну, это не трофейный вид, это чисто, наверное, гастрономический мясной вид, к которому можно подойти, в общем-то, спокойно подойти, да, ну, так как мы занимаемся трофейной охотой, в общем-то, мы ведем только учет, фотографируем, значит, учитываем, потом наблюдаем, например, сколько ягнят, какой приплод, например, сколько ягнят в группе, значит, полувозрастную, это, значит, определяем особенности, там, сколько самочек, сколько самцов. Ну, они, в общем-то, характерно определяются, сразу видно их, например. Один из способов приблизительно определить возраст барана, это, значит, по кольцам на роге снежного барана, потому что каждый год у него отрастает этот рог, в отличие, например, от лосей или там это, он не сбрасывает рога, они у него постоянно растут, постоянно в росте. Ну и, в общем-то, баран имеет такую особенность, как обламывать свои кончики рогов. Это, ну, в общем, рога мешают, когда сильно отросшиеся кончики рогов, это, они мешают, во-первых, обзору, во-вторых, так как баран кормится, в общем-то, на крутых склонах, он мешает ему кормиться. Поэтому баран обламывает кончики рогов. И встречаются старые особи, например, снежного барана, ну, по которым можно определить, что возраст у него больше 20 лет. Но это, ну, ориентировочно, опять же говорю, да. Ну, самый точный возраст, конечно, это определяется по зубам. Ну, мы обычно так вот прикидываем, например, если даже обломанные, сколько ориентировочно, какой возраст у нас. Ну, лично у меня в практике были бараны 18 и до 20, это по моим оценкам. Старые особи в основном являются легкой добычей волков. Ну, просто, если просто говорить, что баран, доминирующий самец, он постоянно находится при самочках, при стаде, и пытается оплодотворить тех доступных самок, которые вот, ну, готовы к спариванию. Поэтому в это время у него он практически не питается, не кормится, а значит работает на износ, потом ослабевает, ну и уходит уже, значит, тут снежный покров обычно в это время, глубокий снег, ну и волки вот выжидая такой момент, в общем-то, если молодой, крепкий, сильный баран, который вообще активно не участвовал, ну пытался, но у него там активно не получилось, он убегает на отстой куда-нибудь, то снежный баран, ну,
например, которые уже ослаблены после гона, он является легкой добычей. Значит, ну, враги у снежного барана среди диких животных, например, среди крупных хищников это росомаха, рысь, значит, волк и бурый медведь. Бурый медведь в основном значит, питается молодняком. Вот во время отела бурые медведи специально выходят на места отела, значит, и ну, только родившийся ягненок является легкой добычей. Потом, значит, ну, волк. Волки это, которые, в общем-то, в горной таежной части, они в основном из-за отсутствия корма, например, в виде зайца, они переходят на снежного барана. Ну, опять же, они загоняют. Волки это стайные животные, тоже, значит, загоняют баранов и, значит, отлавливает ослабленных и старых особей и поедает. Большой вред наносит также рысь и росомаха. Но рысь и росомаха, в общем-то, они методом засады в основном охотятся. Значит, потихоньку, незаметно подкравшись к стае, там, ну, опять же, поедает в основном молоть и старые особи. Ну, в общем-то, также какой-то процент забирает и это орлан белохвост или беркут. Ну, опять же, тоже в основном питается молодняками. Ну, беркут вот это очень крупная птица хищная, которая, в общем-то, спокойно может задавить ягненка или молодого барашка. В последнее время, ну, что довольно отрадно, так, например, у нас появились охотники именно трофейщики. Если раньше охота велась в основном для пропитания, из-за уникального мяса снежного барана, мясо очень вкусное, особенно, значит, вот осенний период, оно жирное, то сейчас появились охотники, в общем-то, которые уже ходят за трофеями. Поэтому в этой части у нас есть какие-то положительные сдвиги, что появляются молодые охотники, которые заинтересованы именно вот. Ну, это, конечно, радует, потому что ну, уже, конечно, настало, наверное, время, когда охоту ну, с целью добычи мяса, в общем, пора переводить на спортивную, на именно трофейную охоту. Ну, я не говорю, значит, о тех жителях, которые, в общем, для которых охота является средством для пропитания, которое добывает именно с целью пропитания на мясо. Ну, это оленеводы, там, значит, жители, которые непосредственно находятся там. Мы когда-то в свое время, когда открывали первый охотничий клуб у нас в республике, назывался Саха-Сафари, охотничий клуб. И вот основной нашей задачей была именно организация трофейного дела и именно добыча охотничьих трофеев из охотничьих ресурсов, которые обитают у нас в республике. Но это было, наверное, слишком рано. Тогда народ, в общем-то, не сильно понимал, что такое трофейная охота. Ну а мы же, например, мы в то время, это было почти 25 лет назад, 30 лет назад, мы уже в то время посещали и международные выставки. Значит, тогда только вот в России, в Москве появились и трофейные выставки, мы там были постоянными участниками. Ну, был интерес такой, значит, вот, и мы решили, что у нас тоже надо сделать такое. Ну и вот попытались, и в общем-то можно сказать, что сейчас появились у нас охотники-трофейщики, это уже какая-то есть конкуренция среди трофейщиков. Ну, это хорошее направление, и я надеюсь, что, наверное, оно будет у нас с каждым годом все лучше и лучше. С каждым, например, трофеем появляется, ну, повышается, во-первых, уровень охотника, и повышается уже какое-то отношение уже другое. Ну, что нужно для развития трофейной охоты, это, конечно, прежде всего желание охотников. И вести счет не по количеству отстрелянных животных, а вести счет именно по трофеям. Ну, сейчас у нас экипировка хорошая, тут, в общем-то,
С собой можно все в рюкзаке унести, и питание такое есть, и всевозможные газовые горелки. Тогда раньше мы когда ходили на охоту, то мы даже с собой на высокогорье дрова брали. Ну, чтобы 2 раза приготовить себе там покушать горячее, да. Потому что сильно устаешь. Доступно, что там было, ну, тушенка, шоколад, орехи тоже не всегда были. Ну, вот. А сейчас, значит, газ в этих баллончиках, портативные печки, питание, значит, те же орешки, тот же шоколад, ну и сублимированная пища, например, тот же этих стаканчиках. Это с собой в рюкзаке спокойно можно 2-3-дневный запас продуктов таскать. Опять же, небольшую палатку с собой. И вот когда несколько дней ходишь, и потом наконец-то находишь хороший трофей, который тебе вот именно желанный, который тебе понравился. И особенно, когда сделал удачный выстрел и добыл его, потом, зная, что надо тебе еще тащить это все на себе, но человек, ну лично я получаю большое удовольствие. И когда я уже понимаю, что я уже вот добыл его, то, что вот именно я его смог его перехитрить, значит, и подошел к нему на расстояние хорошего выстрела, сделал один выстрел, это уже, ну, такой получаешь кайф, удовольствие получаешь именно от этой охоты.